Отре 25 червня представники Криворізької територіальної громади намагалися вплинути на міських керівників шляхом мотивованого спонукання їх прийняти рішення про зменшення ставки земельного податку для представників малого та середнього бізнесу. Нагадаємо, що протистояння за справедливість у вирішенні цього питання триває уже давно. А саме вкотре представники територіальної громади прийшли своєю присутністю нагадати про те, що вони є, і саме в їхніх інтересах повинні працювати депутати. Проте здається, міська влада уже не боїться ані барикад, ані наметів, ані гніву громадськості, адже з ними міліція. Ні для кого вже не є таємницею, що наша міліція давно не з народом, Доблесні блюстителі порядку, як і сама міська влада залишається далекою від громади. На сесії міської ради присутні мали змогу ознайомитися із сухою статистикою бізнесу Кривого Рогу. Насправді ця статистика існує лише на папері, чи то як в даному випадку на моніторі. За словами голови громадської організації Союз громадян Криворіжжя Владислава Штефана, починаючи з 2010 року, міська влада методично та умисно знищувала малий та середній бізнес. Свідомо формуючи нелюдські умови існування підприємства частині штучного завищення податка на землю, як приклад для гірничо-металургійних підприємств, ця ставка визначена в розмірі 1,1 та дві тоді як для усіх інших підприємців сягає свого максимального значення та дорівнює трьом. Тож наразі час задатися питанням: що ж таке у нашому місті малий та середній бізнес. Відповідь більш ніж очевидна, це щоденна звіряча війна з цією рейдерською системою, яку за останні роки вибудувала криворізька міська влада в інтересах лише однієї особи. Обращаюся сьогодні к народним збранникам, городським народним збранникам, хотілося б акцентувати ваше увагу на дуже важному для нашого города. Всі ми прекрасно розуміємо одну істину: що все, що у нас движется, все что у нас стоит, все что приносит доход и наполнение в наш бюджет, все у нас находится на земле. плюс ко всему те платежи, которые мы собираем в виде земельного налога, они своей основой ложатся в формировании большей частью нашего городского бюджета. Что мы имеем на сегодняшний день? А на сегодняшний день мы имеем то, что начиная с 2010 года принимая утверждая решениями городского совета, нормативно-денежную оценку, в которой были заложены показатели, которые просто уничтожали малый и средний бизнес и давали преференции представителям крупного бизнеса. Мы имеем на сегодняшний день ситуацию того, что а что такое в нашем городе малый и средний бизнес? Это, наверное, уже понятие в теории. И когда говорят о инкубаторах, о развитии предпринимательства и тому подобное, ну, наверное, надо сказать аминь, потому что это уже просто молитва. На сегодняшний день разница в земельном налоге, что платит и платил малый и средний бизнес и представители крупного бизнеса, 30, 40, 50 раз. И это те предприятия, градообразующие, которые должны формировать наш бюджет. А как же сотни тысяч людей, которые проголосовали за нас? А как же те предприятия? Вот на сегодняшний день на меня, наверное, уже сотни ярлыков навешали, что я преступник, я не плательщик и тому подобное. Да, я не плательщик. Точно такой же, как тысячи предпринимателей нашего города, дела которых рассматриваются в судах. Точно такой же не плательщик и точно такой же предприниматель и житель города, имущество которого арестовывают, и он просто живет в судах на сегодняшний день. Просто я, наверное, один из тех, кто не побоялся и поднял голову и сказал, да нет, ребята, не может быть так. Почему все должен тянуть мелкий и средний бизнес, а ГОКи и предприятия металлургического комплекса платят копейки? И показывают по итогу 2013 года, как пример, Южный горнообогатительный комбинат. Чистая прибыль 4 миллиарда гривен. И это только то, что соизволили показать. Да как такое может быть? А как же тысячи тех предпринимателей, у которых поотбирали все на сегодняшний день и отбирают сейчас в судах? На сегодняшний день подготовлен проект решения по ставкам земельного налога, внесение изменений. Что мы в нем видим? Брошенная кость рынком снижение земельного ставок земельного налога. А как же все остальные? А почему у ГОКов ставка земельного налога 0,1, 0,2, 0,4 у предпринимателей 1,5, 2, 2,5, 3 коэффициент? А почему так? А разве мы можем дальше жить так? В стране произошли изменения. Да, понятно, есть определенное лобби крупного бизнеса. Ну, разве может так продолжаться бесконечно? Все мы прекрасно понимаем, что на протяжении последних нескольких лет, вы, я как депутат местного совета Жафтнева Райрады, со многими я знаком лично, наверное, вряд ли кто-то обо мне скажет что-то плохое, вот, зная меня. Я тоже стал заложником ситуации, той ситуации под названием партия «Регион», которая в большинстве своем выполняла команды, и слово «и шаг вправо и влево» — это сравни расстрелы. Может быть, на сегодняшний день надо признать очевидное и признать те ошибки, которые были сделаны в прошлом, и просто их исправить. Вот и все, по большому-то счету. На сегодняшний день от общественности есть огромная просьба понизить ставки земельного налога для предпринимателей, сделать их не более единицы и справедливо, экономически обоснованно наполнить бюджет, подняв в какой-то степени ставки земельного налога для крупных предприятий. Предприятия, предприятие горной металлургии на сегодняшний день, которые сосредоточены, наш город, он промышленный гигант. И мы говорим о том, что у нас не хватает чего-то на дороге, у нас не хватает. Вы посмотрите, в каком виде у нас больницы, в каком виде школы, садики. Я с этим в своем Жертвневом районе сталкиваюсь на протяжении нескольких лет. И, про... и проблема в том, что и проблема в том, что когда звонит либо директор школы, либо еще какое-то предприятие, они говорят: "Помогите, ну помогите, это как? Это из своего кармана?" Ну, когда вот это вот уже э, стереотип этот будет разрушен, и когда действительно депутат будет просто связующим звеном между народом и властью, и если есть какая-то проблема, это решается именно городским бюджетом. Они лоббируются интересы, не ложатся миллиарды заработанных наших средств в карман одному человеку. Для справки небольшой, могу чуть-чуть ошибиться, но суть примерно одинаковая. Предприятие КЖРК. Запасов руды на 40 лет. А что потом? Если мы на сегодняшний день эти миллиарды, которые выгребают из наших недр, ложим в карман человеку, который живет где-то там далеко, и его дети будут жить там же, мои дети будут здесь, жить здесь, я никуда не собираюсь, то как тогда, что будет через 30 лет, что мы оставим своим детям? Американский Детройт, что нам делать, если мы на сегодняшний день заработанные средства не влаживаем и не развиваем какую-то параллельную инфраструктуру? Хорошо. А ведь мы ничего Владислав, не делаем. Владислав, мы пожалуйста. Я извиняюсь, регламент. 30 секунд. Да, спасибо большое. Что мы делаем? Мы наполняем карманы представителей олигархата, уничтожая своих же, своих же жителей, тех же самых предпринимателей. Это же наши братья, это наши сестры, родители. Мы все как одна большая криворожская семья. Мы просим просто подойти к нам и решить вопрос по справедливости. На своєму прикладі Владислав Штефан продемонстрував те, що він такий же самий мешканець міста та такий же самий заручник тих драконівських умов ведення бізнесу у Кривому Розі, як і усі інші, оскільки знайшов собі сили та протягом декількох останніх років виборює справедливість у судах не особисто для себе, а й для усіх підприємців нашого міста, створюючи судові прецеденти, за прикладом яких ідуть інші люди. Криворізька громада в особі Владислава Штефана, вкотре закликала знизити відсоткові ставки земельного податку для підприємців і наповнити міський бюджет бюджет, піднявши ставки для представників великого бізнесу. Але чергове голосування за проект даного рішення вкотре продемонструвало те, що депутати працюють не в інтересах громади, а в інтересах кишень олігархів. Тобто влада методично знищує підприємців малого та середнього бізнесу, не даючи їм змогу існувати. Тим самим вона знищує своїх братів, сестер та батьків, адже ми єдина криворізька родина. Сегодняшняя проведенная сессия в очередной раз доказала то, что те решения, которые готовятся и принимаются депутатами в осознанном виде, с пониманием дела, направлены именно на лоббирование интересов большого бизнеса, на сокращение бюджетных поступлений в город и как следствие на сокращение финансирования социальных вопросов и социальных программ нашего города. В ближайшее время мы однозначно это почувствуем, как жители нашего города на себе, понимая и видя недофинансирование определенных направлений жизнеобеспечивающих нашего города. Следующим нашим шагом будет то, что мы не собираемся никуда уходить. Мы здесь будем собираться каждый день и приглашать небезразличных людей участвовать в жизни нашего города учитывая то, что решения, которые принимались, они есть основополагающими для жизни нашего города, мы будем требовать от городского головы воспользоваться его правом и приостановить действие спорного, а точнее решения, с которым не согласны жители нашего города. Времени, согласно налогового кодекса, у нас есть до 15 июля. Времени предостаточно для того, чтобы исправить те недоразумения, которые возникли. И согласовав с общественностью все спорные вопросы, можно нормально, конструктивно выйти из ситуации. То есть сегодняшнее наше обращение к городскому голове станет в какой-то степени показателем того, на чьей стороне будет руководитель нашего города. Либо же на стороне крупного бизнеса, лоббируя его интересы, либо же все-таки будет показано, что работа идет в интересах наших жителей города.